Вот и дошли руки снять видео про этот стол. Этот стол мы заказывали из Pinduoduo. Толщина стола 5 сантиметров. Это чистое дерево, видно по срезу. Сейчас покажу снизу, оно не обработано. Также хочу сказать, что этот стол цельный. Это массив каучукового дерева, покрыто лаком. Ну а стоимость стола нам обошлась вместе с доставкой 110 тысяч тенге. Как считаете, это хорошая цена для такого стола или нет? Ну а если ты хочешь получить ссылку, подпишись и напиши в директ стол.